І з самого ранку Ізмаїльський будинок дитини наповнився галасливим криком та веселим і запальним дитячим сміхом. Радості діточок не було у меж, адже того дня до них завітали гості із Одеси, аби подарувати море теплих емоцій. В той день благодійна організація з любов'ю до дітей завітала до Ізмаїлу, аби відкрити на території дитячого будинку сучасний ігровий майданчик. Місія нашої організації. Это все, что связано с развитием детей. Это не просто привезти вещи или немножко еды или какие-то игрушки, которые сегодня есть, завтра нету. А развитие детей – это в том числе и координация детей. Это их качественное провождение времени на свежем воздухе. Это их развитие чувства самосохранения, чувства опасности и чувство движения. Естественно, вот именно поэтому и возникла идея, что им надо где-то нормально проводить время на свежем воздухе. А то, что здесь есть, оно не обеспечивает этих нужд. И поэтому мы решили взяться за этот проект. И вот прошло время, и мы его сделали с удовольствием, с радостью. И вот это вот один комплекс, там чуть дальше второй комплекс. И через какое-то время еще появятся несколько качелей. Мы поняли, что здесь мы нужнее, так как в Одессе, кроме нас, есть помощники, спонсоры, и мы просто почувствовали эту необходимость. Кроме того, мы ориентированы в первую очередь на дома малютки, там, где маленькие детки. Мы в силу наших жизненных обстоятельств мы Этих детей лучше понимаем, лучше понимаем их нужды, их потребности, что им в данном возрасте необходимо, и поэтому как бы именно домам малютки в первую очередь помогаем, а уже во вторую очередь интернатом, приютом. А основную все-таки помощь оказываем именно вот этим маленьким деткам. Этим не сложно заниматься, потому что мы этим занимаемся с любовью от души. И для нас это в какой-то степени работа, потому что мы уже втянулись, мы уже имеем какую-то ответственность. В какой-то степени это просто для удовольствия, для души. Оно очень тесно переплетено, и как бы это счастье, что ты можешь заниматься тем делом, что работа может тебе доставлять удовольствие. Благодійна організація з любов'ю до дітей надає підтримку будинкам малютки, дитячим будинкам, інтернатам, де живуть, навчаються й проводять свій час діти-сироти та діти, що позбавлені батьківської опіки. В якийсь момент прийшло сознання того, що в нас є повно дітей, які совершенно не мають в житті того, що потрібно було б бы мати, щоб вирости повноцінною лічності. Вот это главный двигатель, почему мы создали эту организацию. Опять же, это связано с тем, что мы пытаемся детей развивать, обучать, психологически и социально адаптировать к этой жизни, к обществу. У нас есть некоторые проекты, связанные со здоровьем детей. Например? Это детки, которые в интернате в Одесском. Все детки там больны ДЦП. Мы вот сейчас туда должны усилить, хотим не должны, а хотим усилия направить. Также есть несколько детей, которые, ну конкретных деток, которым мы хотели бы помочь в ближайшее время, мы именно этим займемся. Пока что вот во всех заведениях, с которыми мы работаем, которым мы помогаем, мы площадки уже сделали, где-то чуть меньше, где-то чуть больше, как бы перерыв с площадками на некоторое время. А сейчас немножко усилий на здоровье детей направим. И, конечно же, наши спектакли, игровые, и сценические, и конкурсы, это у нас не прекращается, как обычно. Ну, вот мы планируем на июль месяц и сюда, и в Белгороднестровск, и в Одесские приюты. Сценарий уже есть, в общем, надо немножко еще порепетировать. Прежде всего, наша организация включает первое – это всех наших друзей, с которыми мы учились, с которыми мы учились в школе, в университете. Но также, например, этот проект был сделан в течение полугода, наша мечта осуществлялась. И мы привлекали к участию не только своих друзей, которые на сегодняшний день находятся рядом с нами и помогают нам, а также наших друзей и многих знакомых небезразличных одесситов, которые живут уже далеко-далеко нам очень приятно их участие, что они далеко, но все равно хотят помогать в судьбах наших деток. Отдельно хочется отметить организацию, которая, у которой мы приобрели эту площадку. Они часть площадки нам подарили, это одесская известная компания «Сити Паркинг». Принимали активное участие в установке этой площадки. В общем, мы благодарны всем небезразличным людям, которые с удовольствием участвуют в наших проектах. И, конечно же, я уверена, так же, как и мы, получают вдохновение от того, что наши мечты сбываются. Маленькая помощь очень важна. Иногда кажется, я не помогу сегодня, потому что у меня нет возможности помочь много. Много маленькой помощи создает, мне кажется, большой ком. И именно в основном много маленькой помощи, которая превратилась в такой грандиозный проект. Поначалу помощь была очень маленькая. Мы там покупали только памперсы, либо шоколадки, либо организовывали какие-то вечера. Потом у нас возникла идея сделать такую же площадку. У нас есть интернат на Львовской. Это был как первый проект, он удался. И когда мы увидели вот первого ребенка, который спустился с этой горки, честно, у меня вот это было самое грандиозное впечатление в моей жизни, что это сделала ты, что это сделали твои друзья, и Я вважаю, що це дуже добре. Ізмаїльський будинок дитини є спеціалізованим закладом із патології нервової системи. Зараз в ньому проживає та виховується 91 дитина віком від народження до 6 років. По досягненню цього віку дітки будуть направлені до шкіл-інтернатів. А кому пощастить більше, відчують тепло та підтримку вже приймальних батьків. Сьогодні нарешті, збулась наша багатолітня мрія. Мы получили, вот нашлись люди, благотворительный фонд «С любовью к детям», благодаря которым наши дети получили огромную радость в своей, в своей жизни и увидели, что такое настоящее детское счастье, благодаря устройству горки, которая была привезена и смонтирована за счет, как я уже говорил, благотворительного фонда «С любовью к детям». Это не единственный их подарок нашим детям. Есть еще одна горка, есть еще с их стороны заботы о нас и неоднократные приезды благотворительной организации всегда сопровождаются или подарками в виде вещей так необходимым детям, поскольку все понимают, что дети, конечно, допускают значительный износ своих и шортах, и маечках. Также привозят необходимые моющие средства. И самое главное, они позволяют нашим детям радоваться жизни благодаря неоднократным постановкам спектаклей и к Новому году, и к любым другим праздникам. Привозятся с Одессы сценические артисты, и здесь проводятся спектакли, которые дети помнят, к примеру, новогодние помнят сегодня. И даже узнают Ксению и Юлю, узнают основных постановщиков. Да. Хотя они были загримированы, тем не менее, спрашивают, где делся один артист, где второй артист. То есть дети помнят, любят и ждут очередного их приезда. У свою чергу маленькі вихованці будинку подарували своїм постійним друзям міні-концерт, на якому співали пісень та читали вірші, за що отримували солодощі. До гостей у маленьких выхованцев из будинку Будинка Детины море гарных вражень, а у самих организаторов свята их залишилося не меньше. Я чувствую счастье, и меня переполняет чувство гордости, что есть еще такие люди, которые способны сделать вот такое дело. Это не только большие организации, это просто люди, которые находятся вокруг нас, и у которых не так уж много денег, а они все-таки помогают и делают это от чистого сердца. Конечно, впечатление море, я еще сейчас не, не осознаю это до конца, когда мы будем ехать обратно, то будем обсуждать, и эти впечатления будут только нарастать и нарастать. И когда мы будем приезжать в следующие разы, оно будет с каждым разом все приятнее, потому что само оно, когда вот так вот стоит, оно не живое. А когда видишь на нем деток и понимаешь, что это им в радость, что они ощущают жизнь с, с помощью этого, то начинаешь испытывать положительные эмоции.